Мой человек уже и ним чистить, от нагару, от іржі, Мне еще давала, дамла или как Дамла тоже, ну, пробовал, ну, очищает, понятно, что нагар очень тяжело счистить, на самом деле. Антижиром. Ну, я не знаю, как антижиром, мы там в растворителях замачиваем. Вот. Да, да, ну, очищает, по крайней мере, я пробовал там с помощью механических всяких приспособлений и, ну, там, абразив такой, чтобы был там типа тряпки. И баню, да, я там наносил, то, в принципе, Довольно таки годно, что это нравится это ноги. Вот это ты мне давала сбрызгивать там от запаха, от всего. Вот это единственная классная штука. Зараз можна брызгали ноги банью, правильно? Да. да. А рубини <різь> від коварів <різь> загальних <різь> убирає? От комаров, да не, обычно, от, лещей, от комаров? не, обычно. От клещей, комаров? Не, как-то э, я собаку, у нас там собака завелась, то собаку я брызгал. То хорошо, конечно, помогал. На время какое-то останавливало это все, переставало чесаться там. Так, был такой момент, вот плохи, Блоки ее задолбали, то мы, конечно, ее обработали. О, она перестала чесаться. Вот это что было действительно. А массажный крем? Массажный крем, э, ну массажный крем, как я люблю, вообще спортивное занятие, то если где-то какой-нибудь ушиб или растяжение, то это хорошо помогает. <с <с вот, оно, приятный запах такой. Да, разогревает, ну, оно такое, согревающее все это тело, вообще. Очень интересно. Спина. Все. Не, ну, ну, нормально. В принципе, оно как-то... Э, протек, да, хорошо. Кашель у меня такой, что такие сырые подвалы, вот это все. Протек это классная штука. Блин, выпил, действительно, ну так я Вроде как и спортом занял, физические нагрузки. но куришь, плюс влага, плюс это, то конечно вылетает все. С тебя просто вылетает все. Ну вот это протек, да. Она мне дает плюс. Э, ты какую-то бузину или что-то мне давал. Да. Ну тоже для поддержки иммунитета я как бы пью, потому что болеют все очень... Э, болеют очень часто все из-за того, что там жара, там, допустим, а подвалы холодные. Вот этот перепад, контраст температуры, то, конечно, болеет очень часто. Ну, довольно-таки тут <coughs> меня пронесли. Вот. во многих вещах вот, парни там, ну, единственный момент у меня был, я так заболел очень сильно 8 дней на позициях и с температурой шарашило. Ну, все равно я принимал протек, и это, то я, можно сказать, уже когда в инфекционку привезли, то болячку я принес в основном все на ногах. Вот. Но... Не було. Не Я вже думав воспалення легких, тому що что... ну у мене був хронічний ларингит з бранкітом. <звук> ну, как то так. Що ще вам розповісти? Про тяжове армійські будні не буду розказувати. Дякую. <звук> Приєднуйтесь до користувачів компанії «Ерсах», Подбайте про себе, своїх чоловіків. Если есть вопросы, пишите мне в приват. Будьте здоровы.